Как разжечь костер? Ребята, я мог бы показать вам 1000 экзотических способов, как разжечь костер при помощи там сухих веточек. Еще у нас, кстати, есть такое видео, но и вообще-то умные люди придумали сухое горючее. Вот сейчас мы зажжем костер. Вот так зажечь костер с одной спички. А сейчас мы продолжим дальше съемку. Смотрите следующее видео.